по дороге. А, нет, это не на эту сторону, это с этой стороны горит. Тихо, подожди, здесь. Да не несись ты. Вот это да. От самого Радужного полыхает, от самого Радужного. Да, я ж тебе говорю, от самого Радужного полыхает. Так дело в том, что лес горит. Это здесь-то ладно тундра, а там-то лес горит.